Платформеры — это тот самый жанр видеоигр, который, наверное, и породил любовь людей к геймпадам и джойстикам, так как, играя в игры этого жанра, человеку приходилось больше всего нажимать на одни и те же кнопки с высокой скоростью и делать разные движения одновременно. Поэтому люди и начали использовать такие вещи, как геймпады. И может ли превратиться CarX Drift Racing 2 в такой же жанр игры, где джойстики будут божить и наказывать? Вы на канале Catfish Studio, и сегодня мы поговорим о геймпаде и о том, как он связан с CarX Drift Racing 2. Как всем известно, в игре есть разные типы управления. Один из них — управление на геймпаде. Данный тип управления доступен только лишь на некоторых джойстиках, а именно это оригинальные геймпады от PlayStation, точнее DualShock 4, и геймпад от Xbox, Microsoft Gamepad. Совсем недавно, подкопив деньжат у себя в кармане, я спохватился и подумал о том, почему бы мне не купить хороший качественный геймпад для своего компьютера, да и для CarX самого в принципе. У меня в пользовании был старенький DualShock 3 от старой PlayStation. Он оригинальный и очень крутой. Джойстик реально суперский, и всем его могу спокойно советовать. Но, к великому сожалению, у него со временем просто разболтались все курки, и он в принципе уже устарел. Захотелось чего-то нового. Купил я себе DualShock 4 геймпад в компьютерном магазине за вот такую вот стоимость. Да, и на мой взгляд это прям супер дорого. По крайней мере для меня и моего города. Покупая этот джойстик, я очень боялся за то, что он будет не оригинальным и мне кинут подделку. Но нет, с геймпадом все в порядке, и после проверки я убедился в том, что это оригинал. Выглядит он вот так. Приехал в этой секси коробочке, но почему-то туда не кладут шнур для зарядки и подключения к компьютеру. Ну да ладно, можно опустить этот минус. Как только я его купил, сразу же распаковал, потрогал всего, пощупал и нашел у себя дома шнурок для его подзарядки. Вот честно говорю, не знаю, как шнур называется, но выглядит он вот так. Один конец мы суем в геймпад, а второй в розетку. У меня блок от зарядки для айфона, вы можете использовать любой другой. Подключив его к питанию, он начал гореть, показывая мне, что он заряжается. Постоял он часок на зарядке, и я начал его, конечно же, юзать. Ну и, соответственно, я сразу побежал подключать его к телефону и смотреть, каково играть на нем в CarX Drift Racing 2. Мини-гайд, пауза! Давайте я маленько и быстро расскажу, как подключить его вообще к телефону. В нем есть Bluetooth, и в телефоне у вас тоже есть Bluetooth. Включайте в телефоне его, жмете на кнопки на джойстике, а именно это вот эти PlayStation кнопка и Share, и с телефона подрубаете к нему. Все, подключились с телефона к своему джойстику. Он горит, все прекрасно, замечательно. Зайдя в CarX, я обрадовался, что все работает, и круто вообще, вау, класс, сейчас буду нагибать. Но не тут-то было. Все у нас в жизни не бывает по красоте, правильно? Зашел я в настройки игры и просто именно открыл рот я с того, какое управление здесь, и то, что его вообще нельзя поменять. Для меня это был шок прям, я не знаю, у меня даже слов нет, короче. Ну ничего, я не расстроился, потому что, по крайней мере, в айфоне есть настройка для джойстика, где вы можете переназначать эти самые кнопки. Заходим в основные, настройки контроллера, и в принципе почти уже все. Выбираем кнопку, на которую мы хотим назначить другую кнопку, а потом выбираем ту кнопку, которую, вот мы и назначим на нашу новую. А эту туда, вот эту сюда, вот эту тогда туда, вот эту туда, эту туда, а эту сюда. Если вы ничего не поняли, то вот смотрите. Я хочу поставить на кружок переключение передач вверх, а у нас в игре она стоит на R1. То есть мы выбираем кружок и ставим на него R1. Простыми словами, кружок будет выполнять роль кнопки R1. Ну вот, как-то так. Надеюсь, вы что-то поняли, да? Сделав себе удобные настройки, я сразу же полез убирать угол горизонта в игре, потому что теперь без акселерометра он мне не понадобится. Да и вам все будет нормально видно на видео, не будет искажений на ролике. И да, если честно, я думал, сейчас зайду и буду всех гнуть. Но нет. Я, конечно, удивился тому, насколько сложно играть на геймпаде в эту игру. Да-да. Я просто начал заново учиться всему в CarX. Я начал по вот этим моим способам, которые сейчас справа по подсказке сверху у вас вылезли, учиться заново парному дрифту и привыкать к управлению. На это уйдет очень много времени, потому что сейчас я просто катаюсь в одиночке и пытаюсь научиться контролировать руль и газ. Для меня это лично, прям вот сложно, потому что у игры на джойстике, оказывается, есть свои плюсы и минусы, о которых мы поговорим в ролике в будущем, про этот тип управления. В общем говоря, геймпад для CarX Drift Racing 2 это очень крутая тема. Даже если вы такой же дебилоид, как я, криворукий, который не сможет к нему привыкнуть за месяц, наверное, потому что я думаю, мне понадобится более 1 месяца, да. Данный джойстик реально качественный, и CarX воспринимает его замечательно. В общем говоря,
вердикт таков. Хотите? Покупайте. Он стоит своих денег. Замечательная вещь просто для игроманов. Думаю, на этом джойстике еще попробовать играть в Car X Drift Racing Online и что-то из этого слепить, да? Но это уже в будущем. Надеюсь, вам понравился ролик, братва. Если это так, то жду от вас лайкосов под роликом и идей для новых видосов в комментах. Не забывайте подписываться на канал и колокол простучать, да-да, чтобы ничего не пропускать. Целую и обнимаю всех крепко-крепко. Пока-пока.